Я начала принимать химохим с февраля месяца, и за все время, что я его пила, я заметила изменения. У меня стал пропадать кашель ночью, а после его не наблюдалось и днем. Проблем у меня с химохимом не было. Он у меня не вызывал сонливость или чрезмерную бодрость. Ничего из этого не было, кроме того, как он постепенно убирал мой кашель. По вкусу химохим тоже неплох. В нем не было горечи, кислости, сладости, как есть в большинстве препаратов от кашля. Он основан на травах, я больше скажу. И эти травы действительно помогают.